Всем привет! 5 апреля 2012 года. Короче, ошибочка у нас получилась. Вот видите, две детали, да, но вот эта вот маленькая деталь, извиняюсь, маленькая деталь должна быть высотой, как вот эта ступенька на большой детали, да? Короче, получилась ошибка где-то в программе, в общем, с нулем. Теперь нам надо поднять вот эту маленькую деталь на 100 тысячных инча, это где-то 2,5 миллиметра поднять, да. Значит, вот здесь вот наварить надо. Короче, деталь очень маленькая, и наваривать 2-3 миллиметра на ней просто так нельзя, надо ее как-то закрепить к меди, да. Значит, если бы не было вот этой туфты, мы бы ее прикрутили просто к медной болванке. Ну, а сейчас можно просто ее прибить вот к этой меди, да. И, в общем, я планирую придавить ее вот так к меди, вот этой штукой, и такую хорошую соплю сюда наварить на эту сторону, да, а та сторона останется плоской, значит, ее можно будет на шлифовальный положить как есть и выровнять всю эту сварку, а потом перевернуть и доварить таким же способом с другой стороны и опять шлифануть. А бока не так страшно, вот эти вот крючки, они для того, чтобы деталь просто с формы не вылазила. Это называется, по-русски трудно мне сказать, паскор по-английски. В общем, проходной паунсон, так, наверное, да? Проходная вставочка, вот и все. Окей, попробуем приварить. Я думаю, камеру надо выключать. Я не думаю, что надо варить прямо на камеру. Значит, вот я ее утопил туда поглубже в эту челюсть. Попробуем подварить. Значит, вот такая у нас получилась сопля здесь. Вот она, да? А здесь, заметьте, я даже не дошел до дна. И деталь наша даже не нагрелась. Вот здесь, где была прижата к меди. Это самая вот проблема мелких деталей, когда температура проникает в металл, чернеет, синеет, как не знаю что. В общем, варим тигом, если вы не догадались. И присадочный материал такой же, это инструментальная сталь H13. И такой же присадочный материал, вот он. Там у меня их разной толщины. В общем, пойду на шлифовальный, вот это вот сниму, покажу вам, как тут смотрится. И нам же не обязательно, чтобы не было вообще никакой просадки. Я вообще-то потом сниму ролик, как варить, чтобы минимальная была просадка. Ну, здесь нам не страшно, потому что пластик в форме вот здесь будет, а это у нас просто пяточки. В общем, шлифанем, и можно тут нам пару соточек углубиться, ничего страшного. И, значит, спрятать наши грехи все. И здесь с торцов тоже ничего страшного. Так что пойду шлифану, а потом посмотрим как. Забыл показать наш сварочный. Вон он, здоровый вон тот. Фирма Хобарт, но он здоровый. Метр высотой, метр глубиной и где-то сантиметров 80 шириной. Здоровенный трехсотник. 100% называется нагрузки. Можно весь день варить на 300 ампер. О, извиняюсь, надо. Оба.
шумит. Ну, в общем, аппарат старый, но неплохой. Варит неплохо. Там вот справа вот здесь вот переключатель от 3 до 50, от 3 до 100 и от 3 до 300 ампер. Ну, больше всего варим от 3 до 100 ампер. Педаль на полу даем гаре. Мне нравится, главное стартует дугу неплохо. Есть высокочастотная искра, которая загорается на расстоянии, не обязательно чиркать этим вольфрамовым стержнем по детали, она просто стартует сама и даешь газу и пошла дуга. Очень хороший аппарат. Привет всем еще раз. Вот она наша канитель, это запчасть, которую мы наварили и сошлифовали. Да, я вот сошлифовал эту сварку, вот она. С этой стороны сварка не тронутая, с этой стороны я сошлифовал. Я говорил про просадку, да, небольшую просадку. Как видите, металл, вся просадка выбрата, да, просадки не осталось. И всего-навсего у нас ушло 1/100 материала. Вот видите, это индикатор 1/1000 на 2 деления, показывает чуть меньше 1 деления, значит, видите, 0, да, и сколько там, меньше сотки, значит, меньше 500, это где-то около сотки всего-навсего просел металл. Это очень хорошо, это даже хорошо для пластика. Там, если бы варили здесь прям наживую, то это было бы очень неплохо, если такая минимальная просадка. Пойдем с этой стороны заварим, посмотрим, что получится. Прижмем ее также к меди и поедем. Значит, вот она наша сварочка с обратной стороны. Вот она первая сторона. Мы также придавили ее к меди и, значит, проварил я с этой стороны. Приходится давать хорошего току, потому что медь вытягивает все тепло, и шов от этого не самый, возможно, красивый, но это от того, что приходится как бы давать лишнего току, чтобы поспевать за как этим переохлаждением. Но да, видите, это как раз нам то, что надо. Деталь насквозь еле прогревается. Видите, вот здесь вот она белая, вот здесь чуть-чуть потемнело. Сейчас шлифанем. И можно еще раз проверить просадочку. А бока нас не интересуют. Бока и дно. Дно мы перешлифуем на новый размер. А бока, эти крючки, чтобы она не вылазила с формы, это они специально разной длины, чтобы как бы это как фиксатор, чтобы ее не перепутали, не воткнули не в ту сторону. В общем, шлифанем, глянем, что будет. Вот кому интересно, мой любимый этот америкосовский станок. Значит, у меня высота уже стоит. Мне просто ее надо снять, да и все. О, ползет деталь маленькая. Надо параллельку примагнитить. Вот таким образом это ползет деталь.
Вот и с этой стороны вся просадочка ушла. Ну, на тот же самый размер, как и с той стороны. Выключим. Где она там? Вот она, наша деталь. Значит, это вторая сторона, вот это первая. Пойдем глянем просадочку, а потом что? Потом останется уже, так сказать, вот эти бока до дно. Значит, вот наша просадочка на второй стороне. Кому видно, да? Что-то плохо, я не могу настроить. Вот этот индикатор, как-то он блестит неправильно. Видите, 1/100 просадка на этой стороне. И это первая сторона. Тоже просадка. Сколько там? 1/100, да? Тем не менее, металл поднялся. Когда мы варили вот эту заднюю сторону, металл поднялся. Видите, где-то 0,04 поднялся. Но это не беда. Всех зайцев, как сказать, не поймаешь. Потому что там наша металла оставалось мало, и прижато было здесь, да. Когда мы варили, металл чуть-чуть поднялся со дна. Но это не, в этом случае не страшно. А иначе пришлось бы нам еще тут ложить слой. Как-то держать, наверное, с обоих сторон или как, чтобы наварить и, так сказать, быть в размер. О, индикатор наш сдвинулся. Вот она, наша просадочка. И вот еще. Спасибо за внимание. Но я сейчас, наверное, его шлифану. Шлифану с боков быстренько, да. Это плевое дело с боков, со дна. И покажу вам законченный уже. О, мне же еще надо эти ступеньки. Я их, наверное, на фрезерном вот здесь вот подвину. Их же тоже надо подвинуть на 2,5 миллиметра. Вот не задача. Ну ничего, исправляем ошибку, да, заодно и ролик снимем. Как миленько. Все. Вот она наша халтура. Вся закончена. И опять, так сказать, клиенты не узнают правды, да? Не переделали, а сварили и подняли. Но это, так сказать, дело житейское. Это делается постоянно. Если ошибочкой можно исправить сваркой, тем более, если можете исправить аккуратно, не лениться, так сказать, все сделать, то, конечно же, никто вас не поймает. Вот она наша вставочка для формы. И вот эти вот любезные наши полезут сюда. Вот так вот, где моя. Извиняюсь, стукнуть надо чем-то. Вот она. Одна вставочка. Ну и вот эти ушки разные. Они вот таким образом она не полезет, а вот таким вот только. Ну что-то не очень хочет лезть. Это неподвижная вставочка, можно ее и подстукать. Так, грязь какая-то там образовалась. Грязь мы, конечно, помоем. Все сделаем в лучшем виде.
Вот и все. Можно собирать. Спасибо, что посмотрели. До свидания.